Посудомойка жалуется, что течет, а откуда она у нас течет, непонятно. Сейчас будем искать течет. Видно было потеки. И здесь потеки. И откуда вот зараза у нас течет. Вот тут единственный момент. Аллах. Возможно, эти углы забиты. Течет. Один. А здесь чисто, здесь меньше. Следствие вели знатоки. Вычистил угол. Теперь вода не течет. А был вот поверху у нее. По углу и на этот угол выходила. Вот видно моста. И с этой стороны так же самое. Она есть, вода капает, но видно, что внутри, не по наружу. А вот он не входил. Вот туда вот. Ну да, больше